Привет, друзья! Небольшое видео по ремонту легкосплавных дисков. Попросил меня знакомый почистить ему песочком диски. Состояние у них было плохое, краска вся сбита. Вот если будет видно на видео, сбита кромка. Диски уже варились, поэтому кромку эту я проточу. Чтобы не точить оправку, я зажал 160-й патрон в 200-й и поджал колесо задней бабкой. Сейчас будем протачивать. Кромку я проточил, она теперь ровная, без сколов, задиров. Когда мой знакомый покрасит эти диски, не знаю, порошком или двухкомпонентной краской, я постараюсь выложить результат окончательный. Следующее видео, скорее всего, будет по ремонту этого компрессора. Никак к нему не дойдут руки. Он мне как раз будет нужен для пескоструйной камеры, плазменной резки и покраски. Начало ремонта я уже улаживал. Следующее видео будет продолжение. Всем пока.